Судебное заседание снова перенесли. В Северодонецком городском суде рассмотрели обращение депутата Игоря Будкова о возобновлении его в должности секретаря Горсовета. Напомним, 2 марта исполняющий обязанности городского главы Сергей Зарецкий уволил Игоря Будкова с должности секретаря Горсовета. Депутат Будкова обратился в суд с просьбой отменить это решение. Сегодня прошло второе слушание, но так как ответчик Сергей Зарецкий только сегодня заключил контракт с адвокатом Игорем Слесаревым... судебную перенесли на 23 марта. Три дня виділили правозащитнику для ознайомлення з матеріалами діла. Враховуючи, щодо теперішнього часу я не приймав участі в розгляді даної справи, я прошу відкласти розгляд даної справи, надати мені можливість ознайомитися з матеріалами даної, даної справи та достатній час для підготовки до наступного судового засідання. Слухайте, цікаво, конечно, представників, що до них ніяких основань для переносу, для дозволу даного дозволу, послідовуючи на самому Во-первых, ответчик Зарецкий 13 марта был надлежащим образом уведомлен по следующем дне рассмотрения дела, то есть на сегодня. Я отнесу не только я представитель Рады, надо, можно увидеть адвоката, познакомиться с материалами справы. Клопотание представника відповідача задовольнити частково, надати ему час для оздоровления с материалами справы. Призначайте наступне судове засідання. 23 березня, 16.00, 2-го Причина сегодняшнего отложения заседания послужила то, что, во-первых, городской голова Казаков, который является участником по данному процессу, находится в отпуске, и от него было заявлено ходатайство об отложении рассмотрения дела. Кроме того, такое ходатайство было заявлено и мной, потому что только сегодня второй ответчик изъявил желание заключительного договора на оказание представительства по данному делу, и я не осведомлен о тех материалах, которые имеются в данном деле.